Ребята, добрый день. Всем здравствуйте. Показываю, как быстро разжигать костер. Такое место от нашего дома в 15 минутах езды. Вот так я раскладываю дрова в начале. Вы можете увидеть там весь запас дров и вверху мешочек с углем. Потом я накладываю побольше и с одной спички буквально разжигается вот такой костер. Я заметил, что вот домиком складывать вигвамом хуже, чем вот так. Накладываю, видите, еще больше. Горит прямо, не знаю, как доменная печь. И потом запас дров исчез. Немного их, кстати, я их заготавливаю сам в лесу. И когда все прогорит, получается вот такая картинка. И где-то еще минут 10, и можно уже хорошенечко раздвигать. Раздвигать и ставить мяско. Видите, как горит угли, стойка. И вот такое мясо в конце получается шикарное. 2 килограмма хорошего мяса. Мякоть. А потом в конце ставим сосисочки. Чоррисо называется по-испански. И едем домой уже с готовыми на неделю продуктами. Очень удобно, пахнет все, свежий воздух. И смотрите, что бывает. У нас редко, конечно, случается такое в Испании. Но иногда случается. Обратите внимание на эту белую машинку, как она резвенько поехала вперед, да? И сейчас вы посмотрите, как она будет резко сворачивать вправо. А почему? Потому что впереди отсюда не видно, ну, нам-то видно лучше. Кстати, запись идет на камеру. Видите, как он оп и свернул. А что ж такое? Да, видно, ему не туда было, надо назад. Там Лара говорит, зеркало видела, он развернулся, поехал назад. А здесь полиция. И сейчас будут проверять на алкоголь водителя. Кстати, права не берут. Вообще ничего не проверяют. У них, наверное, в номере все забито. Вот. Он просто молча вытягивает. Не спрашивает, кто ты, где твои права, страховка. Все это в Испании есть. И надо дуть. Дает тебе такую одноразовый мундштук. Ты вставляешь и дуешь. Ларочка молодец, не растерялась, сняла. Даже не знаю, как она это сняла. Умничка. Ну, я со всей силы дунул. Я знаю, что я уже с 2009 года ни капли алкоголя не взял в рот. 0. Счастливого пути. И мы едем домой. Запись, как вы видите, это было еще в марте. Запись с регистратора. И мы едем домой. Настроение хорошее, полно мяса, в машине пахнет шашлыком. Полиция нам не страшна, потому что мы не пьем. Приезжаем к нашу Санта-Барбару. Впереди у нас, да, полный стоп надо делать. Хотя здесь за 20 лет проверка была 2 раза на стоп. Но я всегда делаю full стоп. Даже если ты в пустыне, надо его делать. И вот наша Санта-Барбара. Справа видите баскетбольное поле и поле мини-футбола с круглосуточным освещением. Впереди церквушка. За церквушкой фронтон для игры в теннис. А вот за этим зданием наш дом. Всем пока. Спасибо за просмотры и до скорых встреч.